Еще совсем недавно, каких-нибудь 10 лет назад, слово «снегоход» у жителей нашей необъятной родины ассоциировалось с суровыми северными краями и их жителями со столь же суровыми профессиями – нефтяниками, оленеводами или промысловиками. Сами же эти люди, для которых снегоходы являлись, пожалуй, единственным средством передвижения, слово «снегоход» однозначно связывали со словом «буран». Больше в данной отрасли отечественная промышленность практически ничего не предлагала. Прошло время, и ситуация наконец-то начала меняться. Люди стали воспринимать снегоход не только как рабочий транспорт, а как прекрасное средство для активного отдыха. Причем в качестве такого средства выбирают, конечно же, не рыбинский буран и даже не более современную рысь уфимского моторостроительного, а все-таки отдают предпочтение маркам иностранных производителей. Сегодня речь пойдет о великолепных творениях японских конструкторов, снегоходах фирмы Yamaha. Снегоходы бывают разные. Во всем мире их традиционно делят на 3 класса, и каждый класс выполняет свои функции. Есть, конечно, так называемые снегоходы-гибриды, совмещающие в себе сразу несколько функций. Но все-таки техника для езды по снегу, особенно известных торговых марок, делится на 3 основных класса. Все снегоходы, даже в мировой практике, они подразделяются на 3 подпункта, так скажем. Это спортивные снегоходы, туристические и утилитарные. Как правило, человек, покупая снегоход, ищет отдых. Как правило, этот отдых перерастает в семейный, так называемый, чтобы выехать на природу с семьей, с детьми, покататься на снегоходе. Когда человек втягивается в эту снегоходную жизнь, он ищет чего-то большего. Он стремится к преодолению новых барьеров и совершенствованию себя в любом плане, в любом формате. Он хочет и загорается на спортивный снегоход. То есть для получения или даже, может, для реализации каких-то своих внутренних потребностей доля экстрима всегда она играет положительную роль. Снегоходы утилитарные, рабочие, одни из самых популярных в Якутии в своем классе. Их еще называют вайт-треками, от слов вайт-трек – широкая гусеница. Это универсальные рабочие лошадки. У них самая лучшая проходимость на равнине, даже по самому глубокому снегу. Очень широкая гусеница и много багажных отделений. Практически снегоход-грузовик или даже танк, если хотите. Лидером среди утилитарных снегоходов является Викинг-профессионал. Он наделен довольно-таки мощным двигателем и может быть использован не только как рабочая утилитарная машина, но и как туристическая, то есть для семьи, для отдыха и для себя. В сочетании с довольно-таки широкой гусеницей он может тащить достаточное количество груза. То есть это не 100, не 200 килограмм. На мой взгляд, слово утилитарно можно трактовать это как рабочий. То есть снегоход, который может быть использован не только для получения удовольствия, а для получения какой-то выгоды. Например, этот снегоход незаменим в тех условиях, когда требуется перевезти достаточно большое количество груза. То есть это может быть хоть что. Хоть рыба, бензин, люди, сидящие в санях. У него просто достаточно возможностей, которые он может реализовать для нужд человека. И что немаловажно, снегоходы фирмы Yamaha можно завести практически в любой мороз, даже без специального технического образования. Достаточно лишь воспользоваться советами специалиста. При его эксплуатации в довольно-таки суровых условиях данный снегоход наделен подогревателем двигателя. То есть при морозе на улице минус 50, что нередко в наших краях, при помощи бензогенератора, который выдает ток напряжением 220 вольт, можно подключить подогреватель снегохода в розетку, и в течение 20 минут вы можете подойти и без проблем завести снегоход с ключа. Например, Викинг 540 и Браво, которые принадлежат этому классу утилитарных снегоходов, они заводятся при помощи чайника с кипятком. То есть на морозе аккумулятор замерзает, и стартер не крутит. А наш бензин он просто не позволяет воспламенению при низких температурах. Некачественный бензин. Берется чайник, кипятится, где-то греется, поливается на карбюратор, напускной коллектор. Тем самым бензин становится теплый, подогревается, и снегоход заводится.
Вот, например, данная опция у этого снегохода тоже может быть реализована без подогревателя, без электричества. У него также стоит карбюратор, поливается горячая вода, данный снегоход заводит. Ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Когда же скорость не имеет значения или стоит явно не на первом месте в списке предпочтений будущего владельца, то при изучении аппаратов для езды по снегу выбирают снегоход туристический. Туристический снегоход – машина для тех, кто предпочитает комфортную езду в легких условиях. Если вы не ездите далеко, если он вам нужен для спокойных семейных развлечений и совсем не обязательно по глубокой снежной целине, то туристический снегоход – это ваш выбор. Туристы сделаны в основном для выезда семьей, скажем, там, на прогулку на какую-то, возможно, там, отдых, такие, как там шашлыки у нас, в принципе, популярны в городе. Можно выехать, там, это сразу становится таким развлечением очень интересным. На нем практически там вообще ничего сложного нету, никаких манипуляций серьезных не производится. Конечно, там, с опытом это само приходит, маленечко там требуется. В принципе, сел, нажал газ и поехал, практически ничего нету, там все приспособлено для простого управления. Стремительно развивающийся в Якутии экстремальный вид снегоходного спорта немыслим без снегоходов спортивного класса. Они имеют мощный и приемистый двигатель и энергоемкую подвеску. При этом они сравнительно мало весят и обладают плохими характеристиками в плане проходимости. Просто потому, что оно им и не надо. Они сделаны для других целей. Кроме того, отличительная черта спортивных снегоходов – короткая гусеница, не длиннее 3 метров 7 сантиметров. На таких снегоходах хорошо гонять по ровным укатанным трассам или по ровному льду озер. Наконец, спортивные снегоходы всегда одноместные. Зато у них есть уже упомянутый конек – скорость. На хорошей дороге они способны разогнаться почти до 200 км в час. У спортивного снегохода преимущество это как раз такое качество человека, как получение адреналина. Его постоянно не хватает и хочется наращивать, то есть количество его получения различными там прыжками, ускорениями, там даже где-то переворотами. Преимущество снегохода спортивного, у него большие ходы подвесок, то есть при прыжке он амортизирует, он гасится своей подвеской. Также при езде по пересеченной местности с большой скоростью, там качкарник или что-то, он сглатывает это за счет своих же опять ходов подвесок и мягкости, настраиваемости. Также у спортивных снегоходов много функций по настройке. Вот казалось бы, здесь практически ничего на нем нет такого хитрого, но очень много вещей, что можно подстроить именно под себя или под какую-то трассу. Антон подсел на снегоходы не так давно, но вот утилитарным и туристическим все же предпочитает спортивные машины. Это, по его словам, абсолютно разные вещи, хотя и именуются одним словом – снегоход. Поначалу прокатился на снегоходе, конечно, на туристическом, там, вперемешку с такими снегоходами, как утилитарный, которые там созданы для работы, рыбалки. Вот. Потом пошли у нас, приходить начали спортивные снегоходы появляться. Все, это уже ты понимаешь, что это такая стихия, на которой ты еще вообще не владел, не катался даже. Это что-то другое. Вот вода, суша и снег — это вообще разные стихии. И ты едешь когда по ним и понимаешь, что вот оно, вот что-то еще, что-то новенькое. Мы повзрослели, полюбили хай-тек и блестящий металл. Однако не перестали покупать себе игрушки. Снегоход – это техника, которая поражает воображение. Кто не пробовал, тот не поймет. Однако, попробовав хотя бы один раз, вы наверняка будете ждать зиму точно так же, как ждете лето.